Ударный вертолет Т-129 «Атак» производства ТАИ, Турция, является модификацией вертолета Агуста А-129 «Мангуста», специально разработанной для турецких вооруженных сил. Разработчики не уделяли повышенное внимание уровню бронирования. Конструктивные особенности воздушной машины обладают возможностью однократно выдерживать попадание осколков и 12 и 7 мм бронебойных пуль. 4 точки подвеса вооружения. Общая масса вооружения – 1200 кг. Вооружение составляет одна 20 мм трехствольная пушка турельного типа плюс 12,7 мм пулемет. ПТУР плюс 70 мм ракеты класса «Воздух-воздух-атом». Системы электронного противодействия включают в себя защиту от радиолокационного обнаружения, система предупреждения о ракетном нападении, система предупреждения о лазерном облучении, радиочастотный глушитель, система подавления в инфракрасном диапазоне.